Вітаю, ви дивитесь програму на часі. Мене звуть Олена Баранник. Сьогодні у світі відзначається день боротьби зі снідом. Всього за останні 30 років навіли інфекцію захворіли близько 60 мільйонів чоловік. Майже половина з них померли. Про це будемо говорити з гостем програми Сергієм Дмитрієвим, директором харківського відділення всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ. Вітаю вас! В нашій студії Добре. телефон прямого ефіру 720-29-90. Приєднуйтеся до нашої розмови. Офіційний представник європейської комісії Фредерік Венсан заявив, що сьогодні у світі ВІЛ-інфекцію уражені 33 мільйони людей. Близько третини цих людей не мають доступу до лікування. Як повідомили у прес-службі Червоного хреста України, за оцінками міжнародних організацій, Україна має найгострішу епідеміологічну ситуацію з ВІЛ СНІД у Європі і серед країн СНД. А яка на сьогодні ситуація на Харківщині? Ну, я скажу сначала по Украине. Да, действительно, у нас состояние эпидемии в плане ВИЧ-инфекции. И официально зарегистрированных ВИЧ-инфицированных у нас порядка 160 тысяч в стране. Но есть оценочные данные, которые гласят чуть-чуть другую цифру. Большин. И она, да, это цифра 600 тысяч. Угу. То есть по статистике в нашей стране из четырех ВИЧ-инфицированных о своем статусе знает только один остальные трое даже не подозревают, что они А что означают оценочные данные? Те люди завернулись анонимно, а это... Да, заедились? это и анонимно идет статистика по анонимным обследованиям, те люди, которые не стали на обследование. Есть еще такая статистика, что из выявленных 100% ВИЧ инфицированных на учет становится только половина. То есть остальная половина, 50% пропадают бесследно, скажем так. Mm -hmm. Поэтому, исходя вот из таких опросов, исходя из такой вот анализа ситуации, и разговор идет о 600 тысячах. Это по В Харькове официально на учете стоит порядка 4 тысяч ВИЧ инфицированных. Ну, Харьков занимает 21 место по Украине, по скажем так, по ситуации с ВИЧ-инфекцией. Намного страшнее ситуация в южных областях, mm. Донецкая, Днепропетровская, вроде бы рядом, но Харьков как раз в этом плане. А чем это обумовлено? Ну, наверное, все-таки хорошей работы, наверное, все-таки и областной центр профилактики и борьбы со СПИДом у нас хорошие довольно-таки и довольно-таки профессиональные работники, и общественные организации ведут профилактическую работу. Ну и, наверное, все-таки еще хотелось бы, чтобы люди больше тестировались, потому что все-таки из четырех один знает. Возможно, вот в Харькове эти не три, а возможно, больше людей не знают о своем статусе. То есть Просто відсутствує наверное, первичная профилактика серед молодежі, серед граждан города для того, щоб мотивувати людей на тестування. Ну я не знаю. но ну, мені здається, південні райони можна пояснити. Да? Море, Ні, сонце таке кохання на один день, але чому Донецьк? Ну, это, наверное, волна идет с 90-х, потому что с начала 90-х, когда начали более уже вести статистику по ВИЧ-инфекции, 90% все-таки людей, которые инфицировались, 90% инфицировались через инъекционное употребление наркотиков. И все-таки Донецкая, Днепропетровская область как раз более подвержены данному заболеванию, как употребление наркотиков. И, наверное, все-таки вот это поэтому. А сейчас, кстати, уже в Украине превалирует больше на 55% незащищенный половой акт. То есть, mm -hmm. если взять за десятилетия картинка в плане ВИЧ-инфекции изменилась полностью. С 90% потребителей наркотиков, сейчас мы имеем порядка 45-50% потребителей наркотиков, и порядка 55% это путь передачи, к сожалению, незащищенный половой акт. Сьогодні багато хто з людей вважає, що проблема сніду вона роздута, це скоріше залякування, адже у ДТП гинуть більше людей від туберкульозу, від інших захворювань. Це дійсно нагнітання ситуації, і все ж таки можна на цю проблему дивитися. До речі, перед ефіром ви мені сказали, що не треба називати це захворювання. Чому двадцятого століття? Може це дійсно. но ну, на какой не, какая, и не имеет чума и не такая же э, хвороба. Угу. Я объясню, почему я сказал по поводу, не надо называть это чумой 20 века, все-таки благодаря лечению, которое существует, поддерживающее лечение, уже вич-инфекция даже в Украине из разряда смертельных заболеваний принесена ну, в разряд хронических заболеваний. Это первое. Во-вторых, наверное, все-таки считают многие ев европейские организации, что назвал в 83 году спид чумой 20 века, кто-то сделал преступление, потому что этим самым запугал людей, да, все люди до сих пор находятся по инерции, в страхе и зачастую именно поэтому люди не, не тестируются. А вот по поводу того, раздуто оно или не раздуто, данная ситуация, я позволю себе не согласиться, потому что все-таки есть четко, четкие цифры, вот в новостях говорили одну, но у меня чуть, -чуть другие mm -hmm. цифры, они абсолютно официальные. Это в нашей стране каждый день, каждый день 55 человек инфицируется ВИЧ и 12 умирают от СПИДа. Но это довольно-таки нераздутый факт, и это реалии. И я вам скажу, зачастую люди сейчас даже не знают, что они погибают от ВИЧ, потому что они знают, что они ВИЧ-инфицированы. Ведь в стадии СПИДа человек погибает не от ВИЧ-инфекции, он погибает от протеинистических заболеваний, будь то туберкулез, пневмония, то есть воспаление легких, энцефалитный менингит, масса... То, кто иммунитет слабший. Да, и заболевание убивает человека, и, к сожалению... Діагностувати уже очень поздно. Діагностують людей в летальній стадії, коли просто как-то помоть чоловіку вже просто не зберігають, і знову до статистики. Директор агентства ООН з боротьби зі СНІДом Мішель Сідібе повідомив, що кількість нових випадків ВІЛ у світі знизилася з трьох мільйонів у 2001 році до двох і шестидесятих мільйонів у 2009, або майже на 19%. можна говорити про те, що СНІД відступає. Ну, я вам скажу по Украине. Возможно, он в Европе отступает, но там абсолютно утешительные данные, там очень утешительные цифры, если в отличие от России и Украины. Да, если взять всю полностью Европу и Центральную Азию, это огромная территория. 90% всех ВИЧ-инфицированных в этой территории находятся в Украине и в России. Но это заставляет задуматься, если у нас mm -hmm. эпидемия или нет, я считаю, что все-таки есть, если в... основное основные все ВИЧ-инфицированные находятся в этих двух странах. Почему это происходит? Ну, Мишель Сидебе давно обращает внимание на Восточную Европу и говорит, что приоритетом это Россия и Украина является в преодолении ВИЧ-инфекции. И, наверное, все-таки вот я дам такие цифры. По оценкам ЮНЕЙТС у нас в стране 92 тысячи ВИЧ-инфицированных нуждаются в лечении, в приеме аэропрепаратов. И только порядка 19 тысяч их принимают. И... Они их принимают, потому что они свернулись, или только на эти 19 выстачают лекарства? Наверное, только на эти 19 выстачают лекарства, потому что, к сожалению, ну сложно закупить все эти препараты. их государство сейчас ну, не закупает в полном объеме столько, сколько надо для страны. Хотя, в принципе... Лечение АРВ-терапии это очень важно. Почему? Потому что доказано уже мировой практикой, что лечение АРВ-терапии ВИЧ-инфицированных это очень хороший профилактический момент. Потому что, когда человек принимает длительное время, ну даже на протяжении первых полгода год. Аеропрепарати такого чоловіка на порядок нижче уже можна інфіцируватися. То від такого чоловіка інфіцуватися намного ніж від чоловіка, який не приймає Отже, Ми підійшли, як мені здається, до найголовнішого запитання сьогодні снід це вирок чи лише діагноз, з яким можна жити, створювати родину, народжувати дітей, працювати. Это абсолютно не приговор, далеко не приговор. Тут каждый человек выбирает сам. Я объясню почему. Потому что есть поддерживающее лечение. Я повторюсь, из, благодаря которому вич-инфекция переведена в разряд хронических заболеваний. Хроническое заболевание подразумевает под, под собой, что с этим заболеванием человек может жить всю жизнь. Опять таки при условии приема терапии и при условии вести здоровый образ жизни. То есть Сейчас очень много, очень много, я занимаюсь, наша организация занимается уходом и поддержкой вич инфицированных у нас порядка 800 клиентов, я вам скажу, что сейчас очень много дискордантных пар. Что это такое дискордантные речь. пары? Это пары, в котором один вич инфицированный партнер другой вич отрицательный И таких пар сейчас становится даже уже больше, чем ВИЧ-плюс, ВИЧ-плюс. То есть -то... это благодаря вот терапии и просто Человек следит за собой. То есть мы можем говорить, что общество уже воспринимает этих людей, понимает их, или мы можем еще так... Если бы общество понимало бы этих людей и не стигматизировало, не дискриминировало, то я вам скажу, что и эпидемия в нашей стране бы приостановилась. Потому что, по данным ЮНЕСКО, те страны, в которых стигма и дискриминация присутствуют, вич инфицированным Эпидемия растет с геометральной прогрессией. Я объясню, почему, наверное, это происходит. Да, Во-первых, э э стигматизация, дискриминация, нарушается права человека. Это раз. Во-вторых, человек... ну я объясню вам такой простой пример. Зачастую люди боятся не самого заболевания, а последствий дискриминации. Ну, узнает соседка, узнает да, знакомый, узнает работодатель, еще кто-нибудь. Зачастую в маленьких региональных центрах, да, врач или медсестра, зачастую это соседка. Поэтому люди не обращаются за помощью, не лечатся, не сдают анализы и просто жизнь идет на самотек. В итоге такие, таких людей мы встречаем потом уже, к сожалению, в летальной стадии СПИДа, уже, к сожалению, которым помочь не... Ну, к сожалению, там и дети очень часто бывают. А вообще, конечно, э ситуация с детьми очень хорошо сейчас складывается благодаря терапии. Порядка 98% э рожденных детей от ВИЧ-инфицированных матерей абсолютно здоровые, свободной от ВИЧ-инфекции. Mm -hmm. Это при условии приема терапии, которую государство должно обеспечивать в полном объеме. Это проходить эту терапию mm -hmm. и на дитине. Да, если мама беременная, выявляется, что она ВИЧ-инфицированная, на 12 неделе ей назначается терапия, и, 98, и первый месяц ребенку терапия дается в виде сиропчика, то потом... Ребенок снимается с учета И 98% детей таких абсолютно здоровые Я вам скажу, по Харькову За два года Выявлено только два инфицированных ребенка То есть все остальные Это не значит, что ВИЧ-инфицированные мамы их не рожали Нет, это порядка 200 родов 200 мам родили абсолютно здоровых детей. Mm -hmm. И только два случая в Харькове. Ну, это, наверное, надо отдать медикам должное. Mm -hmm. Мы уже трешечки торкнулись. Группы риска. Кто наибольше враженный в этом захворевании? Ну, наркоманы мы про это уже... Говорили. Mm -hmm. Ну, выделяется несколько групп риска. Это, ну, это потребители инъекционных наркотиков, это работники коммерческого секса, это мужчины, практикующие секс мужчинами это дети улиц и это заключенные mm -hmm. это выделяется эти пять групп выделяется и европейскими организациями и донорами но если посмотреть на ситуацию в украине и превалирует 55 процентов половой путь передачи то я вам скажу что целевая группа и группа риска это молодежь сейчас которые живут половой жизнью mm -hmm. это та категория людей, до которых, может быть, еще не достучались. Потому что, как показывает практика, я вам скажу серьезно, зачастую молодые люди, вот мы возле Каразина проводили акцию, общались, Дети, возможно, где-то не знают пути передачи ВИЧ-инфекции, зато они знают, что где-то на Барабашова колят иглами, где-то там, когда был Квин, Толик mm -hmm. тоже. То есть люди полны мифов Мифами, мифами какими-то глупыми и временами даже нереалистичными. И не обращают внимания на реальные вещи, как просто предохранить себя и как... Я розумію, і що стосовно міфів з часу відкриття вірусу імунодефіциту у 1984 четвертому році з'явилися так звані учені дисиденти, які, які взяли на себе сміливість стверджувати, що СНІД не більше ніж термін, який, який став хворобою. Якщо загальноприйнятна теорія вірна і СНІД дійсно викликається вірусом імунодефіцита людини, то повинні бути наукові факти, які підтвердили б цю теорію. Таких фактів немає. Кэрри Малис, биохимик, лауреат Нобелевской премии 93-го года. Угу. Больше комментариев. Я скажу, во-первых, вот такие заявления делаются чаще всего в прессе, не в присутствии специалистов данной области, потому что любой специалист смог бы опровергнуть эти заявления, да? Это раз. Во-вторых, есть четкие, я не скажу фамилии, есть четкие люди, которые нашли вирус иммунодефицита человека, выявили его в теле человека и за что получили Нобелевскую премию. Это два. Во-вторых как, по моему мнению, вот таких людей, которые заявляют, надо судить, надо показывать им тех матерей, которые хоронят своих детей, которые поверили вот в это и не стали принимать антиретровирусную терапию. А таких людей очень много. Очень много похороненных, которые поверили вот в эти вот Сплітні, так сказати. Ну що ж, дякую вам за розмову. Нагадаю, гостем програми на часі був директор харківського відділення всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ, Сергій Дмитрієв. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові, На все добре, побачимось.